Здравствуйте, друзья! Сегодня у нас вот такой вот вентилятор китайского производства. Обычный вентилятор, который продается сейчас в магазинах. Проблема в чем? Проблема в том, что не крутится. Смотрите, включаем на первую скорость. Он издает как бы звук, как жужжание, и не крутится. Так, для начала проверим, будет ли он крутиться или нет. Снимаем крышку. Сняли, положили в сторону. Теперь включаем, крутим. Крутится. Значит, в таких случаях проблема в засорении. Нужно будет его разобрать и почистить. Сейчас посмотрим, как мы это будем делать. В первую очередь необходимо будет снять вот этот вот пропеллер. Сейчас снимем его. Вот, сняли. Откладываем в сторону. Здесь такой вот винт. Видите? Откладываем в сторону. Теперь снимаем заднюю крышку. Вот здесь вот винтик. Снимаем этот винтик. И вот этот поворотный механизм, вы просто выдергиваете, он выходит. Тоже откладываем в сторону и разбираем. Все, сняли. Такая вот у него крышка. Что видим? Значит, видим, что вентилятор немножко засорен. Что-то включили от сети. Теперь открываем. Гайки, шурупы. Кстати, вначале надо это открыть. Осторожно вытаскиваем, чтобы не повредить. Вот. Главное не повредить вот эту обмотку. Потому что если мы повредим ее,
придется выкидывать вентилятор. Вот мы сняли. Теперь надо будет ее прочистить. И некоторые детали смазать. Вот смотрите, как она. Сейчас я вам включу свет. И увидите, что тут внутри. Вот. Нужно будет все это смазать, почистить. И все у нас будет супер. Так. Кладем в сторону. Теперь рассматриваем основную часть вентилятора. Нам нужно будет снять эту часть отсюда. Вот она выходит. Этот вал. Значит, почему тормозит вал? Потому что вот в этих местах собирается грязь, пыль. Нам нужно будет все это здесь почистить и заново подключить. Очищаем чем? Очищаем спиртом. Сейчас это все покажу. В общем, пришлось нам почистить, пропылесосить вентилятор и разобрать вот эту вот деталь, чтобы ее почистить. Для этого снимаем вот здесь такая вот, видите, привязочка, ее снимаем пластмассовую. Здесь у нас основной центр, куда заходит вот этот вот вал. Видите, вал заходит вот сюда. Нужно будет прочистить вот это место и вот это. И хорошенько протереть спиртом, потом смазать. Для того, чтобы открыть внутренность, нужно будет разобрать. Открываем вот эти вот гайки. В чем причина? Сейчас я вам... Тут у нас из-за того, что плохо крутилось, видите, даже немножко подгорело. Вот с этой стороны. И вот в этом месте, он трется вот здесь. Видите, черное. Вот это место. Он трется, и поэтому плохо запускается. Вот это место нужно будет хорошенько смазать. Чем мы сейчас и займемся. Для этого так, вначале надо будет снять в сторону такая шапочка. Она предохраняет от того, чтобы при работе вала
детали вала не соприкасались с деталями вентилятора. Теперь нам надо будет здесь все хорошенько протереть спиртом, а потом смазать. Для чего протираем? Тут у нас простой спирт. Для чего протираем спиртом? Для того, чтобы убрать оттуда пыль, грязь. Простой спирт. Протираем. И с этой стороны тоже хорошенько протираем. Убираем грязь, налет. Видите? Протерли. С этой стороны тоже протерли хорошенечко. Так. Видите, от того, что здесь при работе вентилятора вал крутился, он натер вот эту деталь, а она тут, видите, почернела. Она вот так находится на этом вале. Я бы сказал, так не очень легко входит. Ничего. Так, а это с этой стороны. Вот так. Эта деталь полегче заходит. Та, что с внешней стороны. А та, что с внутренней стороны, труднее. Значит, вот он, вал у нас почти готов. Теперь нужно будет посмотреть, что у нас тут. Вот видите, тут тоже грязь собралась. Нужно будет почистить. Значит, берем наше масло. И наносим тонким слоем. Вначале нужно будет нарезать кольцо. И точно так же с противоположной стороны.
Я думаю, что достаточно. Лишнее можно вытереть. Вот лишнее. Так. Теперь приступим к сборке. Нужно будет теперь собрать в обратном порядке. Значит, вот мы собрали наш вал, осталось прикрепить его к вентилятору. Значит, вот он, наш вал, мы его собрали, смазали, собрали. Теперь нужно его прикрепить обратно сюда к вентилятору, к корпусу. Значит, главное, на что уделяем внимание, не повредить обмотку. Если повредим обмотку, вентилятор накроется. И теперь нужно будет его засунуть сюда. Ну все, осталось только прикрепить вот эту вот деталь. Ну что, думаю, что уже можно включить и проверить. Сейчас подключим. Ну что, как видите, все у нас работает. Осталось только подключить пропеллер. Все, слава труду. Сейчас подключим пропеллер. Последний раз покажу. Ну вот, ребята, наш вентилятор, мы его собрали.
Надели крышку корпуса, надели поворотник сторон, регулятор поворотника, надели сетку предохранитель. А теперь осталось только включусь в последний раз. Так, включаем. Вот как он чешет, смотрите. Он вообще не поворачивается. Вообще. Ну, ребята, желаю вам тоже всего самого хорошего, чтобы руки росли с того места, откуда надо. Дерзать у вас тоже получится. Это очень легко, даже совсем не трудно. Если вам видео понравилось, подписывайтесь, пожалуйста, на канал. Будут еще интересные видео. Всего доброго. Желаю вам удачи в жизни. До свидания.